Расскажите, да когда это случилось? 22-й так сказать. А где? Смотрите и что там? Мы пошли отдыхать с вашим другом, да? Ну да, да. Не, меня там не было. Они пошли отдыхать. Пошли там отдыхать, да его сейчас И за ним, короче, они какой-то конфликт его сестрой строят, произошли. Они он засудил, за ним, за Ага. И что с ним? Он убит? Да, они вышли на улицу, начали там какие-то конфликты, и их достали ножи, порезали, короче. Один, это? один раниман, это сестры мужа. Ага. А он его на смерть. А сколько им было лет? А, Вернее, ему. Ему 23 года школа. Тот, да. который погиб, да? Да, в этот же день что 23 года. Он пришел свой день рождения. Ага. Да. А вы его знали хорошо, да? Да, да. Мы с детства с ним вместе и работали, и дружили. все. И... Ну, он как был нормальный, не агрессивный, нормальный. Не парень, нормальный, не? да, Нормальный. Ага. То есть вы считаете, что в этом именно национальные вопросы на ну, вот Конечно, это, что... да, да, да. Что-то да, получилось, что-то с сестрой они там вступились или не знаю, что-то наверное из конфликта сделал национально и что вы там собираетесь делать? Вы участвуете в этой акции? Ну, надеюсь, надеяться, что мы как-то то уже как страну будет уже как-то пожестче, как-то все это придумать, если уже какие там, я не знаю, чтобы не так сильно пускают. Свободно заезжать, выезжать, как не знаю, как домой себе катается туда-сюда. Ага.